классно, я могу не спать, как остальные люди. У меня был фитнес-браслет тогда, он мне трекал постоянно, что я 2-3 часа спал. У тебя какие-то там мысли, идеи постоянно. Как оказалось, организм потом вот он просит возвращать долги. Меня зовут Артур Шамсудинов, я страдаю от биполярного расстройства. И то есть почему оно случилось, непонятно. Потому что, скорее всего, оно так и случается внезапно, и никто от этого не застрахован. Живешь, у тебя все хорошо, а я еще такой живчик всегда был. Ну, то есть в плане общения, в плане как бы активности. Опа, что-то вот происходит с твоим телом, ну как бы, перестаешь спать. То есть у тебя эйфория постоянная. Ты думаешь, прикольно, ничего себе. Ну, то есть тебе не надо спать, а им надо спать. Я полностью отрабатывал, вечером в 6-7 часов шел на квиз, потом шел с друзьями, то есть в бар, до 2 ночи, до 3 там тусили, в 6-7 часов я вставал, дочку там, или жена, или я там отвозили в садик, и я ехал спокойно на работу, то есть в 8. Ну, это длилось вот месяца 3. И я в интернете увидел просто человека, который, такой челлендж, поставил себе там отжиматься 500 раз в день. Ну, я думаю, дай попробую. Ну, и вот я такой первый раз отжался 500 раз в день, думаю, вообще не сложно. То есть. И вот помню 3-й день. Я начинаю делать утром, и у меня так что-то, прям бам, голова так, вот как будто что-то, непонятно, то есть силы, пропали. 500 не сделал, 200 сделал в день, а потом все. И вот с этого момента уже силы не чувствовал я тех, какие раньше были. Начала как-то болеть голова, постоянно слабость в теле какая-то. То есть я начал ходить по врачам, просто обследовался у одного врача, потом МРТ сделал. Постепенно силы угасали. И у меня вот потом началось вообще все подряд. То есть у меня постоянно тревоги, панические атаки по ночам были. То есть я просто вскакиваешь, у тебя сердце колотится в груди, да. То есть и все, и в ушах только все, типа, мне капец. То есть со сном творилось тоже что-то непонятное. То есть если тогда я не спал и себя хорошо чувствовал, то сейчас ты просто как разбитое корыто утром. Ты вообще никакущий, просто никакущий. У тебя вот болит голова очень сильно. Ты не можешь все равно вечером уснуть, хотя тебе как-то вроде хочется быстрее что-то вот сделать, хочется закрыть глаза, лечь, куда-то спать. Нет, ты ничего не можешь сделать. Ты просто не засыпаешь, ты начинаешь спать, и вот когда ты закрываешь глаза, у тебя всякие картинки перед глазами, то есть какой-то бред. И реально, говорю, вот есть желание просто рубануться головой об стенку, чтобы просто вырубиться. По-другому ты вот уже не понимаешь. Особенно, когда у тебя 3 дня, например, ты не спишь, у тебя, уже все, у тебя уже такая боль адская, что капец. А потом постепенно еще к этому всему наросло чувство апатии. То есть, когда ты уже вообще ничего не чувствуешь никому. Как-то моя проблема затронуло не только биполярное расстройство, да, и людей с психическими заболеваниями, но и отношения в семье в целом. То есть как бы после такого, куда уже возвращаться? Только если там как-то кардинально себя перестроить. Мне не удалось этого. То есть такой бред был. Ты приходишь в магазин, у тебя есть там 2 сырка глазированных, там один с кокосом, один там, например, шоколадной глазурью. И я не мог за 15 минут выбрать, какой мне взять. Я стоял, и вот, и все, и у тебя вот мозг, он просто, вот, даже вот, какой носок, например, первый надеть, правый или левый. Да, ты просто стоишь 15 минут и надеваешь носки. То есть я до последнего отказывался верить. И этому, кстати, способствуют тоже вот эти слова людей, то есть, которые всегда говорят, соберись, тряпка, то есть, это реально бесит. Это хорошо говорить, когда по приколу, то есть, когда человек там такой, типа, от меня там девушку ушла, ты там, соберись, тряпка. А тут это вообще не работает. Так ты, не знаю, что человек почувствует, когда ты ему это скажешь? Никак. Я чувствую, что я просто, вот я именно чувствую, что я
становлюсь тупым, потому что я не могу ответить на вопросы там, того же квиза какого-то. То есть я ходил играть, но я вообще не то. У меня память начала отказывать, я начинаю забывать английский язык. То есть это прям все, вот как какая-то деградация прям мозга происходит. И я, кстати, очень сильно боялся, что это не вернется. Я уже там переживал капец. Я пытался, да, то есть я пытался сам лечиться, то есть сначала обычными методами, то есть витамины, какие-то настои трав. И, кстати, скажу, что одна из трудностей, больших трудностей, на самом деле больших трудностей, решиться пойти куда-то. Ну, то есть это был для меня такой страх дойти туда, доехать до психотерапевта. И психотерапевт мне посоветовала, она выслушала меня и сказала, что нужно ложиться вот в больницу. То есть. И, в принципе, я лег. Начали лечить, то есть там я препаратов, честно скажу, не помню. Помню там ципролекс, карбамазепин. Я проснулся, и я понимаю, что у меня вот все как и раньше. У меня энергия, у меня все есть. Настроение, я могу смеяться. Ты же вот, когда у тебя депрессия, ты вообще смеяться не можешь. Это такой кайф был. Да, конечно, ночью я начал делать всякую херню, я там начал в Инстаграм постать просто темноту, как я там, и все понимают, что у меня опять что-то с головой случилось. Это, кстати, побочка вот этого всего, это то, что ты в таком состоянии, в эйфории начинаешь выходить за рамки и просто всякую дичь делать. А там в больнице были круги для гуляния. И я вот начал там в день по 20 километров ходить, там, по 30, короче. Да, и потом врачи где-то заметили через недельку. Взяли там галоперидол, да, и начинают тебя колоть. И вроде это как-то сначала так не действовал, а потом ты чувствуешь, что как-то мания у тебя опять на нет сходит, а депрессия нам опять как-то вот это прям управляется все на самом деле. Просто тупо лекарственный, такой бред. Не хотели выписывать, выписался сам. Дома был там 3 дня нормальных, а потом я, по-моему, что-то папа пришел ко мне и говорит: ты как-то все тормознул точно делаешь. Типа, на тебя таблетки так плохо влияют, вообще не пей их. И я хочу сказать, что прям могли тобой управлять. То есть тебе что не говорят, то есть ты то и делаешь. Прихожу домой, и у меня адская головная боль просто вообще. Все, я, кстати, вообще ничего не мог сделать. Просто лег на пол и держался за голову. Я уснул, а на следующее утро я поехал к врачу. Мне прописали там, наконец-таки, таблетки от тревоги. И в итоге до ноября я оклемался. То есть уже полностью, в принципе. А потом в ноябре я опять-таки, я сам виноват. Рекситин вообще с алкоголем нельзя пить. Блин, бокал пива, что он изменит. Там, где 1, там и 2, короче, да, что-то выпила. А потом постепенно произошла какая-то опять новая трансформация. Я такой, что-то мне вообще хорошо. То есть давно так хорошо не было. И вот как раз «Богемская рапсодия» вышла, думаю, а Могилеве не показывали, думаю, надо в Минск съездить посмотреть. Поехал, я вообще не понимаю, что потом стало твориться, вот это реально. Я, то есть, во вторник ночью какой-то, я гуляю по Минску, то есть мне в среду утром на работу, что происходит? Я захожу в какие-то бары, там, пью, там. По-моему, я вот такой вот штукой занимался, наверное, неделю или 2. И положили меня еще раз в больницу. Правда, это была больница пожестче. Психиатрическую больницу, именно в нормальное отделение, то есть не легкое, где таблетки, в принципе, там были хорошие, которые... то есть пью таблетки, сплю, все хорошо. Вот в моем сейчас состоянии стоит мне только нарушить режим сна, например, там 3-4 дня не поспать, и все.
я как бы ну, слечу с катушек, в смысле. У меня мания начнется. Вот у меня конкретно, то есть если меня спрашивают, я могу объяснить, почему это болезнь. То есть я пью препараты лития, потому что у меня литий не вырабатывается почками. Почему мне надо пить литий? Потому что он отвечает за возбудимость нервной системы. То есть если я не буду пить литий, у меня нервная система перевозбудится. Если она перевозбудится, то я пойду опять тусить и все.